Я так понимаю, что вы и во сне будете ко мне являться, как говорил мой старшина, мой онирический визави. Вот только не надо про храп. Я тоже книжки читаю. Храп нужен для того, чтобы отгонять от жилища крупных хищников. Я как бы одновременно и сплю, и родину охраняю. Когда мы засыпаем, наши мышцы расслабляются. Расслабляются не только мышцы конечностей туловища, но и мышцы мягкого неба. Поток воздуха, вдыхаемого воздуха, вызывает вибрацию мягкого неба, сопровождающуюся звуковым феноменом, который мы называем храпом. Вот почему я днем не храплю. А почему я храплю, когда немного припью певчанского? Расслабление мягкого неба усиливается после приема алкоголя. Все помнят легендарную живучесть пьяного человека, которые падали с головокружительных высот и оставались целехонькими. Это потому, что у пьяных все мышцы расслаблены, говорила нам учительница биологии. Та же самая история происходит и с мягким небом. Пожилой возраст еще одна из предрасполагающих причин к возникновению храпа в связи с естественным снижением мышечного тонуса. Кроме расслабления мышц, еще один фактор способствует возникновению храпа – это сужение воздухоносных путей. Через суженный участок воздух проходит с большей скоростью, вызывая большую вибрацию. Жировая ткань откладывается не только на животе, бедрах и щеках, она откладывается и вдоль воздухоносных путей, сужая их просвет. Ну, храплю и храплю. Парень я холостой, а соседи у меня такие неприятные приматы, что я рад им концерты давать без ансамбля. Сам единолично. Сам по себе храп – это проблема окружающих. Однако у храпа есть неприятный попутчик – это синдром обструктивного апноэ во время сна. Это когда у человека останавливается во время сна дыхание более чем на 10 секунд. Похоже, Морфеус, ты обе таблеточки выпил, которые мне предназначались. Красненькую и синенькую. Ну и что дыхание задерживаю. Так у меня легкие получше натренируются. Смогу рыбок в Египте без акваланга рассматривать. Приближение стенок дыхательных путей друг к другу и снижение мышечного тонуса приводит к тому, что во время вдоха дыхательные пути схлопываются, и мы как бы пытаемся вдохнуть ткани ротоглотки, то есть пытаемся вдохнуть собственную плоть. Вы, наверное, все замечали, как в каких-нибудь триллерах и детективах злодей душит вялую жертву подушкой, и в какой-то момент вдруг у нее откуда-то берутся силы, и она начинает отчаянно сопротивляться, прежде чем умереть. Вот такой вот всплеск активности связан с мощным выбросом адреналина, который вызывает удушье. Этот выброс адреналина вызывает частичное пробуждение головного мозга и возвращение тонуса мышц ротоглотки. Человек делает несколько глубоких вдохов и снова засыпает, погружается в глубокий сон, чтобы цикл остановок дыхания повторился снова. Этот выброс адреналина имеет негативнейшие последствия, потому что постоянно во время сна повышено артериальное давление, что может привести к инсультам и инфарктам. Также повышенное содержание адреналина в крови приводит к усилению электрической активности сердца, что может привести к аритмиям вплоть до жизнеугрожающих и фатальных аритмий. Изучено, что у людей с синдромом обструктивного апноэ во время сна вероятность сердечно-сосудистой катастроф увеличена в 5 раз. Так что это получается, что я сам с собой всю ночь в Отеллу с Дездемоной играю? А как мне остановить эту трагедию Шекспира? Я бы лучше в цирк пошел. Если ваши родные и близкие замечают, что у вас возникают остановки дыхания во время сна, то вам следует обратиться к специалистам-сомнологам, которые разберутся с вашим ночным апноэ, а также к кардиологам, потому что ночное апноэ и сердечно-сосудистые заболевания идут рука об руку. Но главное, при любых сбоях в организме всегда обращайтесь к врачу и никакого самолечения. А еще ловите ссылку на сайт informed.ru, подписывайтесь на канал, кликайте на нее и получайте самые актуальные ответы на вопросы о здоровье.